Компания АТМНР-проект Сергей Борисович Поппела. Скажите, как вы знаете Альтмана, какие у вас достижения в співпраці? Значит, э, ты, до 1912 года, 2012 года, до или месяца, я вообще не слышал. Я был назначен акционерами на должность генерального директора места Альтмана. Э, в результате, когда я пришел... На рабочее место оказалось, работа под, э, офиса парализована. Альманом под вымышленным предлогом обманным путем были вынесены все документы. Э, как стало ясно потом в ходе расследования, которое сейчас проводят органы правопорядка, была с нашей компанией значит, заранее расторгнута аренда, проданы все активы. А все денежные потоки переведены на его личную компанию. Ну, на его компанию, где он является учредителем. По этому факту органами правопорядка было возбуждено уголовное дело. Оно сейчас продолжается, расследуется. Значит, в ходе этого уголовного дела было вскрыто, что ряд протоколов о продлении ему полномочий как генерального директора разреш... разрешающие трудоустройство в Украине были подделаны. Есть экспертиза, что вам интересно у меня с собой. Есть решение суда, признано, что это поддельный документы. протоколов нашли около пяти. Сейчас находятся, остальные протоколы находятся на экспертизе. Альтман в этих криминальных справах как кто фигурирует? Альтман сейчас фигурирует как свидетель. Но по факту он э, на тот момент исполнял обязанность генерального директора, поэтому он отвечает за всю деятельность компании что с этой компанией? Вы сказали, что похоже, так как ТВА сделали с этой компанией. Такой же был. Да, да. Ну как, ну, как вы представляете себе, у вот тебя собственник компании. Вы за моей спиной переводите активы на свои. Вы переводите людей, тут люди увольняются. Дальше, я собственник компании, но вы продаете мои э, столы, продаете компьютеры. Дальше, расторгаете аренду. А собственники не знают. Вы директор. Это как назвать, скажите? Вот я собственники, я не знаю, я думаю, что у меня все хорошо. Прихожу туда, оказывается, уже ничего моего нету. А кто собственник своей компании? Запорожская компания, физлицо, а там спец. Я сейчас с вами. То есть, Альфа, я немножко... правильно разумею, что Альфа, он, по сути, ну, не есть такой величиной, яка может быть властником. Он просто... Да нет, конечно. Вы знаете, я, если бы телевидение, я бы сказал бы более... Ну, он бизнесмен, он просто... Вы знаете, я не скажу. Я не могу дать оценки. Я то, что его вижу, так люди не делают. Я, я, вам скажу, что у меня сложилось впечатление, что опять его личности никто ничего не знает. Вот у меня такое впечатление сложилось. Понимаете? Такой красивый, гражданин, известный американский, гражданин американский бизнес. То, что он фирму положил, фактически положил, мы до сих пор, ну как называется, мы до сих пор практически не работаем. Вот вопрос, кто за это должен ответить?